Ваши друзья, наши друзья. Советуйте Альфа-банк и получайте 1500 рублей за каждую рекомендацию. И про друзей не забудем. Они тоже получат деньги. Узнайте, как рекомендовать и зарабатывать на alfabank.ru. Альфа-банк. Полистирол. Сделаю один слой выравнивающий. Ну, еще подниму остров посередине. В общем, получится что-то вроде УШП. Буду использовать пенополистирол. Это Карбон Эко. Специальная СПшка, усиленная, 100 мм. То есть у нас будет всего 2 слоя пенополистирола. 20 сантиметров в итоге получится. Посчитал, нужно примерно 8 пачек. Ух, свежий баллон. Пухленький. Ой, чего глубоко. Идем. Так, еще это вокруг трубы вот. А если вот здесь распилить и вот так будет... Так, первый слой готов. Уже трубы укладываю в вентиляции. Борис подрезает излишки пены, которые вылезли. Вокруг погреба прошелся, все запенил. Ну, сколько мог, подрезал здесь все. И вентиляцию хочу вывести вот сюда. То есть здесь будет примерно середина ребра армирования. И вот по этой линии пойдут трубы. То есть вот здесь и еще это рядом будет. Вот. Отступаю от края фундамента 250 миллиметров на случай, если у нас здесь стена появится из 250 блока, чтобы эти трубы не были в стене. Пока не будем ее здесь резать, она еще липкая, да? Да. Приближается зима, нужно подумать о тепле в доме. Мы делали систему отопления в нашем доме в деревне давным-давно, 4 года назад. И у нас она реализована на газовом котле, на электрическом котле на всякий случай. И теплоносители в радиаторы, в систему мы, вот как залили 4 года назад, ни разу не меняли. В этом году решил заменить. И так как в деревне бывает всякое, бывает электричество отключат, еще какие-либо аварии, нужно заполнять не воду, а именно теплоноситель, который выдержит минусовые температуры. Ну и нужно для надежности использовать самое надежное, что есть на рынке. Это теплоноситель номер 1, Термогент Эко -30. Этот теплоноситель используется в башне Меркурий Москва-Сити, Зенит-Арене, в Яндексе, в Мариинском театре и в сотне других объектах. А теперь он будет циркулировать в нашем 100-летнем доме в деревне. У него срок службы 10 отопительных сезонов, он экологически чистый, безопасный, не содержит токсичных веществ, защищает систему от размораживания и коррозии. Прикольная фишка этого теплоносителя Термогент, что он светится в ультрафиолете. Если у нас произошла какая-то протечка, ее можно найти с помощью специального светильника, фонаря, который светит ультрафиолетом, и протечка будет быстро найдена. Ссылка на теплоноситель Термогент Эко -30 в описании к этому видеоролику. Ты как африканская женщина. Итак, вечереет, я стелю второй слой пенополистирола. Это такой остров, который образует ребра жесткости. То есть вот здесь вот делаю отступ 450 мм, там пойдет армирование
погреб приходится, конечно, помудрить здесь обходить, еще и трубы идут. Вот. Ну, стараюсь сделать аккуратно. Например, вот так. Бам! Ну, вот погреб обошел, трубу обошел. Сейчас это все на пену. Занимаюсь уборкой. Вчера уже ближе к вечеру завершил пропенивать все стыки. Все пропенил. Где может бетон затечь под плитой, везде прошелся. Ну, перед заливкой еще, конечно, визуально пройду. Особенно уделил внимание трубам, потому что трубы это тоже как поплавок могут всплыть. Вот. Сейчас буду еще подрезать излишнюю пену. Ну, уже вот формирую прицеп для вывоза. Такой маленький прицепчик, удобно зацепил. Даже руками его толкать можно без напряга. Ну и вот столько остатков у меня осталось с, наверное, 12 пачек. Сейчас вот взял пилу и буду подрезать пену, излишки. Делаем красоту. Ваши друзья, наши друзья. Советуйте Альфа-банк и получайте 1500 рублей за каждую рекомендацию. И про друзей не забудем. Они тоже получат деньги. Узнайте, как рекомендовать и зарабатывать на alfabank.ru. Альфа-банк – лучший мобильный банк. Так, ну что, у нас дело идет. Что изменилось? Я решил уменьшить размер вот этой будущей веранды-террасы, потому что скат крыши немножко нам не позволяет сделать такую ширину. Иначе у нас скат будет очень низко, будет перегораживать весь вид из окон. К тому же мы не сможем обеспечить уклон в 12 градусов, который требуется к гибкой черепице. В общем, решили с 4 метров все-таки уменьшить на 3,5. Ну и вот сделал дублирующую опалубку. И сейчас занимаемся армированием. Оля помогает, вяжет арматурные каркасы. Выглядят они примерно вот так. То есть это 4 арматурины связываются вот такими кольцами друг с другом. Углы пока еще не вязали, пока готовим сами каркасы. Вот так на весу делаем. Сейчас буду вязать угол. Засунул уже эти угловые связующие элементы. И сейчас надо все распределить. Очень много узлов. Сам каркас довольно плотный. Но попробуем сейчас все это сделать красиво. Чуть-чуть еще можешь? Ну иди посмотри. Тут, конечно, не 5, а 7. Стой, много. Ну как ощущение, Оля? Я думала, это все будет гораздо быстрее.
Ну, вроде бы ничего сложного, просто делаешь и делаешь, но постоянно то концы арматуры цепляются, нет, не арматуры, концы проволочки цепляются за перчатки, то арматуры куда-то не туда, то так, то сяк, короче, все это долго, при этом хочется сделать красиво, аккуратно, чтобы Максим подошел и порадовался, сказал: «Муа, персик», я про армирование. Но почему-то не все так просто. Короче, долго, сложно. Ух, в очередной раз убеждаюсь, что строить дом это непросто. Даже вроде, казалось бы, такой, ну, не самый ответственный этап. Делаем террасу. Все. Продолжаем. Че? Еще вон сколько надо делать. Но с другой стороны, вот сейчас мы тут руку набьем и потом можем зарабатывать этим, да? Зарабатывать грыжу? Ну, блин, почему грыжу? В общем, еще одна профессия рабочая, такая разнорабочая, полученная на практике. Зато представляешь, с каким удовольствием мы будем пить чаи на этой террасе, с осознанием, что мы это сами сделали. Ладно, я тоже могу иногда долго разговаривать. Пошли дальше делать, чего? Снимать хватит. Так, Оля закончила вот этот вот каркас. Сейчас мне нужно сделать вот этот угол. Уже приготовил вон те связующие элементы. Натаскал уже арматуры на сетку. Вот сейчас вяжем угол и делаем полотно из сетки. И все, можно будет заливать. Решил сделать подставку такую деревянную, чтобы удобнее было низ вязать. И это, конечно, намного удобнее. Правда, арматура некоторая сейчас торчит из-за того, что угол у каркасов изменился. Но я сейчас подтяну, когда я уложу это. В общем, по правилам, насколько я помню, вот арматура как идет, она должна не просто оборваться, а вот ее продолжают еще углами вот такими. То есть каждая арматура должна продолжиться. И верхняя, и нижняя. И причем она еще вот здесь имеет угол. То есть не обязательно идет насквозь. И внутренние углы есть. В общем, все углы, которые возможно сделать из двух каркасов, я сделал. То есть и так она продолжается, так загибается, и это здесь загибается. В общем, все вот так. Очень много элементов ушло, но это того стоит. Надежный узел получился. Сейчас укладываю это все вниз и более-менее еще подкорректирую. Начинается все самое веселое. Будем основную часть сейчас делать, как это, клетку. В общем, вот это все сейчас пригодится. Будем вязать. Погнали!
Так,